У нас заседание суда, процесс состязательный, и нужно приводить доказательства своим доводам. В частности, если речь идет о каком-то давлении, резонансе, вине Костерина в этом, то ничего кроме слов апелляционной жалобы потерпевшего мы по этой части не услышали. По поводу фразы о том, что милиция что Костерин в течение часа бегал и резал подростков, то мы на видеозаписи прекрасно видим, что время с того момента, когда Костерин вышел из поля зрения камер на крыльце, кстати, на крыльце его там видно, еще какое-то время он не бегает, стоит на месте, я об этом говорил, судья первой инстанции. До того момента вот он пропал с камеры, это составляет примерно 2, может, 3 минуты. И там небольшой совершенно промежуток времени. После чего он зашел в магазин, никуда не скрывался, звонил в полицию, звонил матери и так далее. То есть говорить о том, что он бегал целый час и кого-то резал, я считаю, что это просто недопустимо. Я полагаю, приговор подлежит изменению вследствие чрезмерной мягкости назначенного наказания по части 1 статьи 111 Уголовного кодекса Российской Федерации с применением положений статьи 73. Учитывая характер и степень общественной опасности совершенного преступления, которое направлено непосредственно против жизни и здоровья, учитывая характеризующие данные личности осужденного, также тяжесть совершенного преступления и наступившие последствия в виде тяжкого вреда здоровью, я полагаю, в данном случае необходимо назначить Костерину наказание по части 1 статьи 111 Уголовного кодекса Российской Федерации в виде реального лишения свободы. Судебная коллегия определила приговор Чкаловского районного суда города Екатеринбурга от 13 января 2015 года в отношении Костерина Евгения Константиновича отменить, уголовное дело направить на новое судебное рассмотрение в стадии судебного разбирательства иным составом суда. Апелляционное определение вступает в законную силу немедленно и может быть обжаловано в установленном главой 47 прим. Уголовного кодекса Российской Федерации в суд кассационной инстанции.